продажах все зависит от энергии. Энергии человека, который продает. Понятно, что всегда невозможно быть, знаете, таким заряженным, таким супер веселым человеком, который прыгает, как Тони Роббинс, скачет, как Олег Газманов. Всегда таким невозможно быть. Но в момент продаж желательно быть именно таким. Понимаете? Продажи — это про энергию. Никто же не хочет приходить, я не знаю, там, к тусклому продавцу какому-нибудь, или к тусклому мужчине, или к тусклому руководителю, или к тусклому психологу. Ну, что к ним приходить? Поэтому, конечно, продажа зависит от вашей энергетики. От того, насколько вы заряжены, или от того, насколько вы спокойны, или от того, насколько вы уверены в себе. И это все про ваше внутреннее состояние. Это вообще не про какие-то приемы, какие-то техники, скрипты. Это уже на 10-м месте. Конечно, эти инструменты, они играют какую-то роль, но если вы изначально тусклый, то никакие скрипты вам не помогут. Все, всем ромашек, до встречи в Академии экспертов.